Когда у ребенка кашель, первое, что хочет сделать мама, это сходить в аптеку и купить сироп от кашля. Какие бывают сиропы? Противокашлевый, который блокирует кашель в головном мозге, отхаркивающий, который делает мокроту более жидкой, а еще есть ингаляция, которая может быть как бронхорасширяющей при бронхите, так и отхаркивающей, если мокрота в бронхах. А теперь подумаем, насколько маме понятно, нужно ли блокировать кашель, или нужно делать жидкую мокроту, или нужно расширять бронх. Ведь жидкая мокрота тоже плохо отходит из бронхов, и ребенок может чаще кашлять. Если вы будете блокировать кашель, то у ребенка может развиться пневмония. Если вы будете делать более широкий бронх, ребенок тоже может плохо отхаркивать. То есть, по сути, мама не может сама разобраться, какой кашель у ребенка, и в этом ей может помочь только доктор. Но если у ребенка возник кашель, и вам очень хочется ему помочь, то дайте ему больше жидкости, проветрите дома, сходите с ним погуляйте на улицу, и вы таким образом поможете своему малышу.